Приветствую вас, друзья! Вот как навсегда избавиться от соперницы или соперника? Я сейчас продемонстрирую обряд и заговор, который поможет вам это сделать и сделать это надежно. Но очень важно понимать саму суть, вот главную причину, почему появляются соперницы-разлучницы. Они появляются не потому, что они такие подлые и коварные, и что вам не повезло оказаться у них на пути. Нет. Они появляются, когда это говорит о том, что природа ваших отношений с любимым человеком, она искажена. Вот это все как в дикой природе. Разлучница, соперница, это хищник, стервятник. А в дикой природе стервятники появляются там, где есть больное или слабое животное. Вот это говорит о том, что ваши отношения тоже нуждаются в укреплении. Есть слабое место. И поэтому вот после этого обряда, когда вы его проведете, когда устраните соперницу, вот это слабое место нужно обязательно укрепить. Иначе все может повториться по еще более худшему сценарию. Итак, что необходимо? Для того, чтобы избавиться от соперника или соперницы, или любовницы, разлучницы, возьмите листок бумаги и напишите имя соперницы. Если не знаете имя, ну, напишите просто соперница или нареките ее любым словом, можете даже ругательным, не имеет значения. И возьмите булавку. И вот сверните листок с именем соперницы, разлучницы. И нацепите, накалите его на булавку. Вот примерно таким вот образом, чтобы это было. И произнесите на эту булавочку с листком бумаги такой заговор. Все свое при себе оставляю, а всю боль тебе, называйте имя соперницы, возвращаю истинно. И после этого нужно пойти на улицу, на природу, может быть в парк, вот там где есть деревья. Найти дерево, где есть сухая веточка, и вот эту булавку с листком бумаги к этой веточке прицепить. И при этом еще раз произнести тот же самый заговор. Все, весь негатив уйдет обратно к сопернице. Вся эта боль. Но, как я уже сказал, у вас будет время исправить вот все в отношениях, что имеет слабину. То есть укрепить вот эти слабые, больные места. Потому что после этого ритуала у вас появится ясность того, что нужно сделать. И обязательно это сделайте. Спасибо за внимание, друзья. Спасибо, что вы со мной. И всех вам благ.